Всем привет! Сегодня на канале я делюсь рецептом вкуснейшего блюда ханум или ханума. Расскажу, как я готовлю правильное тесто, чтобы оно получалось максимально эластичным и не рвалось. Покажу вариант очень вкусной начинки в сочетании с идеально подобранными специями. Обязательно досмотрите видео до конца. В конце будет рецепт вкуснейшего пикантного соуса, который готовит моя мама. Соус идеально сочетается с ханумом, мантами, хинкалом, а также с другими блюдами по вашему желанию. Итак, вот продукты для теста. В миску просеиваю 300 граммов муки, вливаю одно яйцо, пол чайной ложки соли, 100 мл воды комнатной температуры, 2 столовые ложки растительного масла. Масло придает тесту эластичность. Все перемешиваю и начинаю замешивать очень тугое тесто. Правильное тесто для ханума должно быть именно очень тугим. И основной секрет эластичного теста, которое не будет рваться. Я всегда его готовлю заранее. Не за 20 минут, час или 2 часа, а за день. То есть, если я завтра планирую готовить ханум, то тесто делаю сегодня. Попробуйте так приготовить. Тесто убираю в пакет, оставляю на столе минут на 30, а потом убираю на день в холодильник. Это продукты для начинки. Буду делать с мясным фаршем, но можно также готовить и с мелко рубленым мясом. Начинку я поделила на мясную и овощную. Начинаю с овощной. Нарезаю 2 средние луковицы не очень мелким кубиком. Начинка может быть разнообразной. Из овощей в ханум добавляют картофель, тыкву, капусту, зелень, лук, морковь, сладкий перец. Я покажу свой вариант. Натираю 2 средние моркови на крупной терке. В сковороду наливаю 2 столовые ложки растительного масла. Обжариваю порезанный лук до прозрачности. Добавляю морковь и обжариваю до мягкости моркови еще минут 5-7, периодически помешивая. Присаливаю по вкусу. Специи в овощную начинку я не добавляю. Овощная начинка готова, немного ее остужаю. Пока остывает одна начинка, займусь другой. Нарезаю 3 небольшие картофелины сначала тонкими слайсами, а потом мелкой соломкой. Можно также натереть на крупной терке или порезать небольшим кубиком. В большую миску выкладываю 600 граммов фарша, порезанный картофель, соль, черный молотый перец, сушеный базилик и кориандр. Чайную ложку зиры растираю в ладони, чтобы она раскрыла все свои ароматы. И добавляю фарш. Добавляю полную чайную ложку топленого масла. И хорошо все перемешиваю, чтобы равномерно распределились соль и все специи. Добавляю в фарш еще 2 столовые ложки растительного масла. И хорошо все перемешиваю до однородности. Начинка готова, пока ее отставляю в сторону. Можно ставить кастрюлю с водой на плиту. Перехожу к тесту. Буду делать 2 ханума, делю тесто на 2 равные части. Одну пока убираю в сторону. Вторую раскатываю в тонкий пласт, хорошо подпыляя стол мукой. Раскатала тонкую сочню и щедро смазываю ее растительным маслом, равномерно распределяя по всей поверхности. Масло не жалейте, ханум любит масло. Первым слоем будет мясная начинка. Делю ее пополам, так как у меня 2 рулета, и половину выкладываю на тесто, равномерно распределяя по поверхности. Распределила мясную начинку, не доходя до края, примерно 5 см. На нее выкладываю половину овощной начинки. Также распределила ровным слоем. Теперь скручиваю в рулет. Мне больше нравится плотный рулет, чтобы не было внутри пустот. Чтобы края хорошо приклеились, я прохожусь по краю едва смоченной в воде кисточкой. Только не мочите сильно, иначе может произойти обратный эффект и края вообще не приклеятся. Доворачиваю рулет. Также закрепляю концы с 2 сторон.
Готовить буду в деревянных формах, предварительно промазанных растительным маслом. Хорошо смазала и дно, и бортики, чтобы легче было вынимать готовое блюдо. Перекладываю рулет в форму и хорошо покрываю его растительным маслом. Как я уже говорила, ханум любит масло. Вот такая красота у меня получилась. Аналогично делаю второй рулет. Второй рулет готов. Также хорошо промазала форму и сам рулет растительным маслом. Вода закипела. Выставляю по очереди формы друг на друга. Закрываю крышкой и готовлю 45 минут на огне выше среднего. Пока готовится ханум, натираю 120 граммов твердого сыра на мелкой терке. Буду делать вкуснейший соус. Для соуса мне понадобится натертый сыр, 3 зубчика чеснока, которые я пропустила через пресс, 80 граммов майонеза, 100 граммов сметаны. Соотношение сметаны и майонеза может меняться в зависимости от ваших предпочтений. Но майонез должен быть обязательно. Можно сделать только с майонезом, без добавления сметаны. Все хорошо перемешиваю. Вот такая консистенция должна получиться. Мелко нарезаю небольшой пучок укропа. Прошло 45 минут, ханум готов. Щедро смазываю кусочком сливочного масла. Сверху посыпаю рубленой зеленью. Получилось тончайшее тесто, много начинки, много слоев. Очень правильное сочетание мяса и овощей, а также ароматных специй, которые придают неповторимый вкус блюду. Ну и, конечно же, соус. Кроме сырного соуса, также подаю домашнюю сливовую аджику. Идеальное сочетание вкусов. Очень рекомендую приготовить эту вкуснятину. Ингредиенты с указанием точного количества будут в описании под видео. Всем желаю приятного аппетита. Не забудьте подписаться на мой канал, поставить палец вверх и нажать на колокольчик. Впереди будет много интересных рецептов.